что придешь на рассвете. Утром 1 января мы же вместе хотели отметить. Я ждала, оказалось, зря. Зря селедку готовила с шубой, зря пекла тебе пирожки, зря намазала красным губы и со швами надела чулки. Зря сижу и смотрю, как стрелка неуклонно к цели ползет. Это гнусно и подло и мелко так обидеть меня в Новый год. Ты придешь, как ни в чем не бывало, словно совесть твоя чиста. Отравлю я тебя из бокала с отпечатками красного рта. И селедку доесть заставлю, а потом закопаю в саду. Только швы на чулках поправлю, и прекрасную ночь уйду. Хичкока. Только Альфред здесь ни при чем. Ты со мной поступил жестоко. Ты в измене мной увлечен. Есть простые и ясные вещи, и любая меня поймет. Некрасиво обманывать женщин, и особенно Новый год. Отчего же платок теребя, отдалась ты бездумно Аркадию? Он ведь, гад, недостоин тебя. Он лобзал твое тело прекрасное мокрогубым и алчущим ртом, все помял покрывало атласно, и куда он девался потом? Растворился, как сплавы в анаде, коротай в одиночестве дни. Где сережки твои, Леокадия? А ведь были с рубином они. Ты мужчинам не верь, Леокадия, им стремления твои не нужны. Навидалась я этих Аркадиев на просторах родимой страны. Все воюют, и строят, и борются, и ракеты куда-то ведут. А без них и корова не дуется, и детишки-бандиты растут. И повсюду такого Аркадия одинокая ждет Леокадия.